Находочку нашли еще одну. Куда-то... Может кому надо, может у кого газовый мопед есть старый. Может кому пригодится карбюратор. Почти в отличном состоянии. Все как надо. Закрутка под тросик газовый к цилиндру. Все как надо. Вот такие места у нас. Там дом какой-то старый. Мы лазим по фундаменту. Шурот собираем.